Что выделяет именно линейку Карелия? Кроме того, что это современный внешний вид. Первый момент. Мы можем ее поставить к клееному брусу или к любому дереву 2 сантиметра от стены. Вы ни один камин вот так незащищенным клееным брусу так не поставите. Это первый фактор. Второй фактор, что сами по себе дверцы, они могут быть разными. То есть они могут быть квадратной формы, прямоугольной, вот как здесь, например, вытянутой. То есть вот, честно говоря, у нас для России это такой весьма редкий вариант. В основном у нас идет или квадратная форма дверец, или прямоугольная, горизонтальная.